настоящее время я работаю на фабрике в ночную смену. У нас есть лестничная клетка, которая ведет вниз по лестнице к двери, которая не открывается. Она не открывается, потому что мы потеряли ключи еще много лет назад. Однажды ночью из-за двери донесся громкий стук. Кто-то стучал в нее каждую секунду в течение пары минут. В тот момент я был на верхней площадке лестницы. Я слушал и наблюдал за происходящим, не зная, что и делать, когда все прекратилось. Но через несколько минут кто-то снова начал стучать, и делал это еще яростнее, чем раньше. В тот момент меня уже не было на лестнице. Я побежал на звук, но как только я оказался там, все прекратилось. На следующий день я сказал об этом менеджеру, и он вызвал слесаря. Тот открыл дверь, и оказалось, что там всего лишь старый пустой чулан. С тех пор, время от времени, кто-нибудь слышит стук, доносящийся от той двери снизу лестницы.